Вітаю, шановні телеглядачі. Як завжди, у цій порі, програма це вас хвилює, в якій ми говоримо та обговорюємо важливі теми і намагаємось допомогти вам, якщо ви зіткнулися з тією чи іншою проблемою. Сьогодні тема надзвичайно важлива, тому що у кожного виникнуть запитання, чи говорити будемо про державну допомогу, про житлові субсидії і подібні. Речі сьогодні у нас в гостях Сабульова Таміла Володимирівна, це заступник директора департаменту соціального захисту населення власної державної адміністрації. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, шановні телеглядачі, хочу вам нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі. Тож, будь ласка, телефонуйте, задавайте свої запитання і ви обов'язково отримаєте кваліфіковану відповідь. Телефон гарячої лінії зараз на ваших екранах. Будь ласка, ми чекаємо ваших дзвінків. Тож і перше запитання Таміла Володимирівна. Які державні програми в Україні направлені зараз на допомогу населенню? Система соціальної допомоги в Україні складається з таких державних програм, як Державна соціальна допомога сім'ям з дітьми, до яких відноситься і допомога при народженні, допомога одиноким матерям, допомога по вагітності та пологам, також це допомога при усиновленні та опіка та піклуванню. Також державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Є ще такі види допомоги, як тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, також компенсаційні виплати на догляд, як за інвалідами першої другої групи, так і за громадянами які старше 80 років, так і психічно захворювання, які от мають. Також це Допомога особам, які не мають права на пенсію та інвалідам, якщо особа не має стажу роботи для призначення пенсії, вона може отримувати наші види допомог. Також до державної допомоги відносяться і надання пільг, і житлових субсидій. Тобто я так послухала перелік допомог то да -да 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 -да. досить такий великий. Скажіть це да. оточніше запитання, як фінансується фоновому обсязі з бюджету? Так, заборгованість по тим видам допомог, які безпосередньо виплачуються людям, у нас на сьогоднішній день немає. Тобто, це допомоги сім'ям з дітьми, вони фінансуються місяць в місяць. Заборгованість відсутня. Якщо це стосується пільг та житлових субсидій, то в даному випадку це безготівкові допомоги, тобто вони перераховуються на підприємства комунального господарства, які надають чи пільги, чи Житлово-комунальні послуги, тобто, в даному випадку люди не залежать від заборгованості по виплаті цих пільг. Угу. Я нагадую, що сьогодні говоримо про допомогу, про субсидії. Якщо є запитання, будь ласка, телефонуйте. Наступне моє запитання: скільки громадян області скористалися правом на отримання державних допомог? Ну, якщо це ми кажемо тільки про державні допомоги, то станом на 1 липня. В нашій області отримувачів всіх видів державних допомог більше 114 тисяч це 24% від кількості статистичної кількості домогосподарств в області. Статистична кількість це 475-873 домогосподарства в області на сьогоднішній день. Якщо це пільги, то в нашій області більше 150 тисяч. Осіб, які мають право на той чи інший вид пільги, це 32%. Стосовно субсидії, то отримують субсидію на перше липня 34 тисячі або 7%. відсотків. У нас є перший наш дзвінок. Алло, ви в студії Вітаю вас. Ви мене простіть? Пожалуйста. Я только включила вашу передачу. У мене такий вопрос: у мене син один в квартирі, і он не працює. Есть ли ему вообще смысл, потому что ну, приходить к вам за субсидией? Дадут ему субсидию или нет? В данном случае субсидия будет рассматриваться назначение. Он имеет право на субсидию так же, как и все остальные имеют. Прописан он один или прописано другое количество людей. Главное, чтобы лицевые счета были в, ну, как бы в порядке, в соответствии, чтобы там, если он один прописан, и лицевые счета были то же самое на него и на него одного. В данном случае, если он не работает, это тоже не проблема с 1 мая. Нужно обращаться на субсидию и будет рассчитано. Даже если сейчас по доходам у него не получится, то в отопительный сезон она будет пересчитана автоматически, когда уже подключится в услугу такая услуга, как отопление. Спасибо большое. Спасибо вам большое за звонок. Я Я нагадую, що ми в прямому ефірі. Будь ласка, телефонуйте і отримуйте свої запитання. Сьогоднішня тема розмови. програми це вас хвилює. Це житлові субсидії та державна допомога. І наступне запитання: уже ви згадали під час відповіді нашим телеглячам, що з травня вже діє нова програма житлових субсидій. Розкажіть, будь ласка, що це? Які зміни там? З 1 травня цього року вже діє спрощена процедура призначення субсидій, тобто значно спрощена кількість документів, які потрібно надавати для призначення субсидій. Це тільки декларація про доходи і заява на призначення субсидії. В обов'язковому порядку необхідно заповнити ці і заяву і декларацію, всі реквізити, які є прописані в цих двох документах. Ніяких інших документів подавати не потрібно тільки якщо особа бажає отримати призначити субсидію з розрахунку доходу за 6 попередніх місяців. Не за попередній рік, а за попередні 6 місяців. Вона повинна надати до управління соціального захисту довідку про заробітну плату за 6 місяців. Тобто субсидія з 1 травня призначається не на 6 місяців, як це було раніше на опалювальний не опалювальний період, а на 12 місяців. Дякую у нас наступний дзвінок. Є Алло, Ви в студії. кажіть, будь ласка. Алло, Алло, здравствуйте. Здравствуйте. уважаемый инспектор, Скажите, пожалуйста, я можу отказаться від от субсидії ту, которую мне принесли, щоб мене начисляли. Я не хочу щоб начисляли мне субсидію. Ну, в данном случае причину хотелось бы знать, почему не хотите, чтобы начислять. То есть вы подали заявление на назначение субсидии, вам ее назначили, вы не хотите ее получать. Еще не назначили, я еще не знаю, сколько мне там, понимаете? А это у меня 1200 пенсия, и мою ворованную пенсию мне теперь дают субсидии. Я не хочу, я отказываюсь, пожалуйста. Ну, если вы, вы можете просто прийти в управление и отозвать свое заявление, то есть вы пишете заявление, что прошу отдать документы, не брать их к рассмотрению, и можете, конечно, отказаться. Это ваше право. Да, я ценю да, своей маме -то это все. Спасибо большое за звонок. Пожалуйста, звоните нам дальше. Телефон горячей линии вы видите сейчас на своих экранах. Ставьте, задавайте свои вопросы, мы обязательно на них ответим. Скажите, пожалуйста, еще и вопрос. Кто имеет право на оформление, оформление субсидий? На оформление субсидий, если до 1 мая имели право только, ну, скажем так, властники житла, то с 1 мая оформлять субсидию может любой зарегистрированный на площади. У, -у, -у. На У нас еще, есть еще один звонок. Алло. Здравствуйте. У вот меня такой вопрос. Вот, мы живем втроем. Я пенсионерка, сын пенсионер, а внучка работает мне положено, чтобы мы получали субсидии или нет? А если положено, что для этого надо? Для этого надо вам просто сдать документы в Управление соцзащиты. Если у вас два пенсионера, насколько я слышу, вам не нужно никаких доходов, вы просто там указываете в декларации, что получаете пенсию и желательно указать район, в котором получаете, потому что есть очень многие люди, которые переезжают, пенсия назначена в одном районе, а проживают и обращаются за субсидией в другом районе. Если есть еще работающий человек, то там просто нужно указать в декларации, что она работает, и предприятие, на которое мы сделаем запросы, чтобы запросить сумму заработной платы за предыдущий год. Единственное, что нужно заполнить заявление и декларацию и подать в управление соцзащиты. А ну, по поводу декларации, значит, сейчас на выполнение поручения премьер-министра Украины в области исполь... напечатано 535 тысяч бланков заявлений деклараций, которые до 1 сентября должны быть разнесены каждому в каждую квартиру, в каждый дом представителями Укрпочты. Сегодня как раз было совещание, и уже первая партия пошла на, на почтовое отделение. Они будут разноситься, желательно, ну, предпочтительно эти представители будут разносить их непосредственно людям по квартирам, по домам, и будут разъяснять, помогать заполнять и заявление, и декларацию, при том, что в этих бланках, которые будут разноситься. Там есть и бланк заявления, который нужно заполнить, и рядом же полностью заполненный бланк заявления, то есть образец, по которому нужно заполнять. То есть это будет очень удобно. Да, ну во Довольно всяком просто. случае, да, все там просто, и настолько просто уже все упрощено, и сама декларация, и заявление. То есть, там уже убраны, если раньше до с 1 мая мы должны были указать в декларации размер получаемых доходов, то сейчас даже это убрали. То есть человек должен написать правильно количество зарегистрированных на площади и их доходы. То есть, доходы, откуда они, как бы. Работающий человек, не работающий человек, и если он работает на каком предприятии конкретно, потому что это упрощает запросы, и точно так же, если это пенсион, пенсия или помощь, может быть, детские uh -huh. помощи получают то тогда нужно конкретно указать, в каком районе получают эти виды. Остальное все это уже делают управление соцзащитой. Потом мы заполнили, кто сам, кто вместе с представителем Курпочи заполнили, а потом дальше вот декларатор. В данном случае можно так же само через почту отправить в управление соцзащитой. Можно самому То есть даже в можно просто письмо вот так вот Положить можно письмо, и да. отправить, и да. все да. будет нормально. Ну, а можно да, желательно, конечно, письмом, потому что у нас не очень хороший опыт апрельский, когда разносились предыдущие uh -huh. бланки заявлений. Тогда они были разносились, уже были в, в этих в конвертах. И многие люди решили, что этот конверт просто нужно отослать и он к нам и пришел безымянный. Поэтому в данном случае мы отказались от конверта. Сейчас представители Укрпочты будут приносить открытые бланки заявления о декларации. Точно так же они приносят в этом комплекте образцы заполнения и декларации, и заявления. И также там есть еще один вложенный Вложенная бумажка, где, как бы, написано все адреса наших управлений с телефонами. Спасибо большое. И есть еще один звонок наших телезрителей. Здравствуйте. Алло, добрый день. Здравствуйте. Представьтесь, Я... пожалуйста, как вас зовут? Меня Ольга. Я оформила субсидию еще в феврале месяце на три месяца. Мне должны были перечислить. По энергетике перечислили, а по газу мне прислали минус. 362, хотя я за счет субсидии э, не платила, а оформляла э, заказ. Как мне быть, кому обратиться, э, кто перечисляет, сколько перечисляет и так далее. Хотя у меня в квитанции написано какое количество денег и за какие месяцы. И надо ли мне оформлять еще раз? Значит, за вопрос. Да, значит, если вы обращались в феврале месяце, то вы назначали субсидию еще по старому, скажем так, по, порядку. Но в данном случае вам не нужно было обращаться в мае месяце за новым назначением субсидии. Вам должны были пересчитать автоматически. Я так понимаю, что пересчитали потому что на автоматический перерасчет у нас шло 25 900, это те люди, которые получали до нового порядка. И все они у нас на сегодняшний день пересчитаны. В данном случае вы получили уведомление, по этому уведомлению вы и должны платить то, что вы платите. Если в газе, я так понимаю, что с минусом, это пришло у вас переплата или это пришло, что вы должны? Минус ⁇ это долг. Но если с минусом приходит, допустим, распечатка, то это получается, что не долг. Это получается, что у вас идет как бы переплата ваша. Вот. Но в данном случае, чтобы снять этот вопрос, вам нужно просто обратиться в Управление соцзащиты вот с этой распечаткой, которая пришла к вам. И там просто объяснят вам ситуацию, что вам нужно в данном случае делать. Спасибо вам за звоночек. Я напоминаю, что тема сегодняшнего нашего разговора – это а, субсидии, а, государственная помощь. Поэтому, пожалуйста, звоните. У вас есть уникальная возможность в прямом эфире получить ответ на свой вопрос. А, вот. Так, давайте продолжим по субсидиям. А, Какие стан призначения субсидий в области, чи снуют проблемы? А, значит, на сегодняшний день субсидия, субсидия охвачена больше 30% населения нашей области. Вот и хотелось бы, конечно, обратиться сейчас к гражданам, чтобы они шли именно сейчас, не ждали отопительного uh -huh. сезона. Сейчас обращались за субсидией, потому что э, сейчас более есть время, если не Несоответствие лицевых счетов в предприятиях на домочадчих по услуг, то есть люди у людей есть возможность до отопительного сезона привести в соответствие предоставить справки, если члены семьи, которые uh -huh. зарегистрированы, то есть не делать проживают. Нужно сейчас да, лучше. Это нужно сейчас. И у нас есть еще один звонок. Здравствуйте. Будьте добры. Подскажите, пожалуйста, мы живем в квартире вдвоем с мамой, но у меня прописан сын, который 10 лет не проживает по этому адресу. Он живет вообще за границей. Положена ли мне субсидия? Субсидия в любом случае вам положена. Вот в данном случае таких ситуаций очень много, потому что проживают пенсионеры на площади, а дети, внуки, которые прописаны, зарегистрированы, проживают, допустим, за границей или в другом городе. В данном случае нужна подтверждающая справка, что сына нет, что он не проживает с какого периода на вашей, на вашей площади. Если такую справку взять, невозможно. В управлениях соцзащиты работают социальные инспектора, которые выходят на дом и составляют акт жилищных условий. То есть в данном случае инспектор выйдет, вы должны прийти в управление соцзащиты или по телефону, договориться, когда вам удобно, чтобы вы были дома. Подойдет социальный инспектор, составит этот акт, и ваше дело будет рассматриваться на комиссии. При каждом управлении, при каждой администрации создана комиссия, которая рассматривает или спорные вопросы, или вот такие вот вопросы, которые нужно решить только комиссионно. И в данном случае дело будет вынесено на комиссию. Я думаю, что оно будет рассмотрено положительно, потому что это ну, не причина для отказа, если одного из зарегистрированных на площади, долгое время нет, не проживает в городе. Угу. Ну хорошо, спасибо большое. Спасибо вам звону, э, за звонок, пожалуйста, звоните еще, телефон вы видите на экранах, а мы продолжаем. А сегодня тема очень-очень горячая, да. очень много звонков, а, и все-таки еще раз бы хотелось подчеркнуть том, что нужно идти и заниматься оформлением субсидий именно сейчас. Да. У нас есть еще один звонок, а, здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте, Еще Девочки, раз. я подала на субсидию в апреле месяце, 20 апреля. Мне вот отказали субсидию, да, сказали, я буду получать в октябре, когда будет тепло, так. А я говорю им, да что, надо все документы заново мне давать, писать или что? Значит, спасибо за вопрос. В данном случае вам субсидия назначена, но она назначена в размере ноль. То есть на сегодняшний день сама субсидия, вы как получатель субсидии в базе данных есть. Обращаться вам повторно в отопительный сезон не надо. В отопительный сезон вам будет субсидия пересчитана уже по, норм, по новым тарифам с новыми услугами, она будет пересчитана автоматически вы получите уведомление, сколько вы должны будете платить в отопительный сезон. То есть вот это та ситуация, когда человек сдал уже документы, он уже введен в базу, и в данном случае ему уже не нужно обращаться в соцзащиту для того, чтобы оформлять субсидию, она ему назначена. Но вот будут меняться тарифы, будет меняться тариф с сентября месяца на электроэнергию, mm -hmm. будет отопительный сезон, и субсидия будет пересчитываться автоматически. Человеку будет об этом уведомлением сказано. Хорошо, спасибо большое. Телефоны есть. Еще раз напоминаю, говорим сегодня о субсидии, о государственной помощи, поэтому звоните и спрашивайте. Еще раз хотелось бы подчеркнуть, что все-таки сейчас нужно объяснить нашим телезрителям, почему именно вот сейчас нужно обращаться в В данном случае вот даже по по телефонным звонкам слышно, угу. что или сын не проживает, это нужно подтвердить, или когда начинаем делать запросы в предприятия, которые предоставляют услуги. То же самое. Лицевые счета нужно привести в соответствие. Почему? Потому что в одном предприятии там два человека получают услугу, зарегистрирован один человек, в Газе там три человека. То есть привести в соответствие лицевые счета. Поэтому, чтобы это не было быстро бегом в отопительный сезон, желательно это сделать угу. сейчас. Спасибо. И еще один звонок у нас есть. Здравствуйте. Добрый день. Я хочу, чтобы где-то было напечатано по полный расчет, как сам человек должен себе рассчитать субсидию. Не ходить, не кланяться. И там звери сидят, а не люди. Вы воспитываете всех. И центральные заводки и так далее. Чтобы они доступно говорили и уважали человека любого возраста. Спасибо за звонок. Да, спасибо за звонок. Значит, что согласно расчета? Если у вас есть интернет, то на сайте управления Департамента социальной защиты населения есть таблица. То есть там даже не нужно рассчитывать. Там количество людей, ваш доход, вы знаете свой доход за среднемесячный доход. Вот, количество людей которые зарегистрировано и сумма как бы платежа сколько вы можете платить сколько вы должны платить за коммунальные услуги то есть в данном случае вы можете это все рассчитать если у вас есть интернет если интернета нет то вы берете среднемесячный доход своих жителей на на, площадь, на данной площади зарегистрированных вот делите его на количество проживающих делите на 2 делите на 1176 это прожиточный минимум на одного человека по государственному бюджету утвержденный и умножаете на 15 это получается такая формула которая дает вам тот процент, который вы должны платить от своего среднемесячного совокупного дохода. Но еще раз обращаюсь, лучше, конечно, вот эта таблица, она есть на сайте, и она очень доступная, где написано и количество людей, и какой среднемесячная заработная плата, и сразу же выведен процент, сколько нужно платить человеку от своего среднемесячного заработка. Uh -huh. Спасибо большое. Скажите, пожалуйста, все ли мы рассказали о изменениях, которые вошли uh, с мая текущего года в оформлении? Uh -huh. uh -huh. Нет, мы не все рассказали, потому что изменений очень много. Во-первых, то, что она назначается на, на год уже, uh -huh. а не на полгода. Во-вторых, если раньше человек экономно потреблял коммунальные услуги, вот эти вот остатки управления соцзащиты снимали. На сегодняшний день, если назначена субсидия и есть экономное потребление, остаток, который остается после оплаты, он остается на счете uh -huh. у человека и зачисляется на следующий то месяц. То, вы, да. то есть это сейчас выгоднее и, и даже экономное использование есть и и поощряется техники. экономия. Да. Да, мы сейчас продолжим говорить на эту тему, а у нас уже есть звонок от наших телезрителей. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, как мне быть? Значит, у меня в наследство я получила дом, не приписано в нем, но все услуги я оплачиваю. Можно ли мне оформить субсидию? Да, субсидию можно оформить. И в данном случае, вот много сейчас на территории области проживает переселенцев с Донецка, с Луганска из Крыма. В данном случае вам нужно открыть временные лицевые счета на себя, чтобы можно было обратиться за субсидией. Вы оплачиваете, я так понимаю, если вы оплачиваете услуги, у вас уже эти лицевые счета на вас открыты. В данном случае вы можете обращаться за субсидией на общих основаниях и сделаем запросы предприятия, которые предоставляют услуги и будем назначать субсидию. Все, спасибо большое за звонок. Коснулись мы уже изменений, говорили, сказали о том, что на год призначают, за то, что поощряется экономия. Что еще? В данном случае хочу еще обратиться к льготной категории населения нашего, нашей области. С 1 июля изменились предоставления льгот. Поэтому очень, ну как бы немногие, но ну, где-то 27 тысяч льготчиков, которые получали льготу, они потеряли право на льготу, потому что льгота предоставляется с июля месяца от дохода. И если среднемесячный совокупный доход не превышает 1710 гривен, то в таком случае льгота сохраняется. Есть льготчики, которые потеряли право на льготу, поэтому то же самое рекомендую обращаться за назначением субсидий в данном случае. Вот. И уже по месяцу отработки после 1 июля, хочу сказать, что многие, уже на сегодняшний день почти тысяча человек из льготчиков обратились к нам за субсидии, за расчетом субсидии. Mm -hmm. некоторые уже даже подали заявление. Вот, то приятно удивлены тем, что субсидия больше, чем предоставлялась льгота. Поэтому также сама хочу обратиться к тем, категориям населения, которые то ли потеряли право на льготу, то ли э, еще как бы не понимают, потеряли или нет, потому что если в состав семьи входит работающий э, работающий человек, который э, зарегистрирован на этой площади, то нужно предоставить еще доходы, чтобы просчитать право на льготу. Поэтому э, Предлагаю, при, обращаюсь ко всем, обращаться за назначением субсидий. Скажите, мы сегодня уже в ответе нашим телезрителям упомянули о, о, о людей-переселенцах. Имеют ли они право на льготу и куда им обращаться? Да, да они имеют на, также на, в общих основаниях право на субсидию. В данном случае они имеют право обратиться в том случае, если арендованное жилье, где они арендуют жилье, у них есть договор. То есть у них должен быть договор аренды, точно так же они должны открыть временные лицевые счета, и субсидия будет назначаться им тоже самое. То есть должна общих, быть не... подкреплена какая-то да. документация, да. не просто на словах. Спасибо большое. Эфир наш практически закончился. Давайте подытожим. Итак, насколько я поняла, чтобы рассчитать свою самостоятельно субсидию, нужно обратиться на сайт департамента. Да. Там есть специальная Табличка. в сайте формула, да. можно все легко сделать или самостоятельно. Что еще есть изменения? Пожалуйста, сейчас занимайтесь оформлением, а не когда уже настанет холода и, собственно, уже придет время уже платить. Есть ли какие-то телефоны, куда нужно обращаться, если есть вопросы? Да, телефон горячей линии 240162 это телефон департамента. Также сейчас вот будут разноситься еще раз uh -huh. комплекты документов для назначения субсидий. Там телефоны всех наших управлений соцзащиты с адресами и с телефонами горячих линий. Также в области сейчас открыто 43 дополнительных пункта приема заявлений. Рассматривается вопрос, что к отопительному периоду вообще в сентябре месяце открытие еще, особенно по городу Николаеву, дополнительных пунктов. Наше управление работают без обеденного перерыва до 19 часов в рабочий день. Это для удобства, чтобы люди обращались. Также они работают в субботние дни до 15 часов. Во всех сельских районах у нас есть специалисты социальной работы, которые эти специалисты могут не только обсчитать право на субсидии, но они могут и принять документы, помочь в заполнении документов, могут их принять и отвести в районное управление для назначения субсидий. Так также в районных, центр, в районных управлениях эти же специалисты при, после назначения субсидий они берут уведомления и то же самое их раздают. Mm -hmm. Поэтому в данном случае призываю всех обращаться за субсидией. Спасибо вам большое за интересный информативный разговор. дякую вам, что вы не что вы не залишались байдужим, до студии, ставили свои запитания. Я сподіваюсь, вы отримали ответ на яку чекали. Дякую, на все добре.